Отступает на север, где снежный лев бережет снежный вереск, и белые пчелы дают свой белый мед, где над головой солнце, а под ногами лед. Тиран всегда глуп и помыслом, и скелетом. Подлец связан подлостью, праведник обетом. Человечность безумия, оболганная наветом, но ценности больше нет в мирах, в том и этом. Нудные говорят с сети «Stay Wise», чтобы успеть получить именной «Ausweis». Если не в рай, то в его преддверие. Их слова влекут за собой недоверие. Я ищу твои нити промеж ангельских, бесьих, и живу в вавилонах на правах пёсьих. Сиречь вне закона, пока закон в руках мрази. Но анархия духа всегда в экстазе. Мы постигаем мир и разрушаем его стены. Ненависть — это всего лишь вопрос веры. Что до любви, то она повсюду. Человек был свободен и свят, и я буду.
звуки и попробую их передать, чтобы грани мелодии чуткой, чтоб полета настрой передать. Как хочу я сидеть и смеяться над всей тяжестью прожитых лет. Не хочу ни на миг сомневаться, но мой выбор ничего не. Некто молчал на кресте, колыбель вспоминая в невольном присутствии днесь. То, что словом не стало, отныне покоится здесь. Все, что песни не спета, то дремлет в небесной пыли, невесомо, безвидно, ввиду необжитой земли. Обитаемый город дрейфует сквозь белую ночь, совершенно безлюдный, пустынный и прочь. Только статуи шествуют клином небесным на юг, только ангелы святы с тобой нам песни поют. Мы не знаем покоя, ни смерти беспечной души, и сияет звезда далеко во вселенной глуши. Пусть выводит архангел на трубе апокалипсис свой, в перспективе домов силуэт пробуждая любой. За тобой повторю бессловесный и легкий мотив. Сохрани мою тень, если голос окажется тих. Весь среди холмов бескрайних ворвался.
Ворвался призрак в этот белый мир. Он натворил такого, что разбиться. Он челюстью акулей, что из сил, перекусил напополам царицу. Не осталось и следа, вскипает бури ощущение ново. Боюсь я, что грядет война, переплетение сегодня и былого. Хотел бы я хоть что-то изменить и вновь запомнить обожание лица, как стены старый момент в себе хранить. Истории были небылицы. Что-то толковала своей матери, и об отце меняясь в лице. Случались дела семейные, сменяли друг друга мгновения. Тот, кто по полю бежал, в могиле лежал. Тот, кто возделывал сад, стал солдат и убил того, кто по полю бежал. И с женой его лежал. А вокруг летали слова, слова, и кружилась от них голова. Говорили политик и главный лжец. И телевизионный денежный жрец. Говорили, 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 на части землю делили. А потом всех людей убили за свои источавшие яд слова. И осталась земле зола, и осталась зале трава.
И одна мадам в очень узком платье не боялась мертвых, не брезговала падали, только днем черное решила надеть. Как же ее звали? Дайте только вспомнить. Смерть. Глазная, ворона белобокая, очарование, и снова ты безокая, в пустых глазницах таяла, бездонная и громкая, горы той в недрах прятала, секреты века прошлого. Боялся и не видел свет, и тут пришла она, и своды показали цвет, глазниц пустых оттенками, красивыми и синими, по кромке удовольствия подняться в день бессилия. И подумал я, когда спускаться в гору вновь, хозяйка белоглазая, всегда ты так бела, как ночь, всегда ты так черна, как день, и свет твой светит радугой, когда горы хозяйка спит, и выход светит над тобой. Хозяйка в дом свой заберет, в пещере будешь брошенным. Хозяйка, ты жестокая, жестокая и добрая, то камень ей вернет. Thank you.
Петербурга. Пожалуйста, можно. Thank you.
Самый пьяный поезд из гетто спешил вдоль реки в поисках лета. Дружки мои, помню их всех поименно, смотрели на небо из окон вагона. Туда, где окажется каждый из нас, когда на земле пробьет его час. Когда переполнится жизни копилка и опустеет божья бутылка. За склоном, где вереск над миром цветет, ведет через реку от осени брод. На том берегу в солнечном свете беспечно поют все заблудшие дети. А поезд бежит то ли в Тверь, то ли в Селкерк. И каждый во что-то бессмысленно верит. Нет на пути ни вокзалов, ни станций, и чтобы остаться, нету ни шанса. Самый пьяный поезд из гетто спешит вдоль реки в поисках лета. Thank you.
шелест кизилового куста. Моя голова пуста. Дитя хранит ключи от рая, с последней ступени на меня взирая, лестница, ведущая на небеса. В кабаке красавицы поют, создавая телу потеху, приют. Мы бродим по улицам, не узнавая ни зданий, ни адресов. Повсюду чужая земля, а над ней старый плут. Выходишь вот так в пустой коридор ночью однажды, сед, жалок и гол. Шаришь в потемках в поисках света. Сторонишься зеркал, конечно, и это стало привычкой с недавних пор. А где-то над пропастью, резво, душа, носится жизнью напиться спеша. И кто-то отчитывает этажи, хрипя, если можешь дышать, дыши. Каждые новые ступени транжири свой шаг. И уже там, на самом верху, застынете оба, как есть, на бегу. Грязи бессмертием, забвением, пылью. В лето Господне ставшее былью. И временем смолотое в труху.
по жизни путь хворью заразить, хохоча каталась в горнице, а потом, укрывшись в мягкое, поливала все из глаз своих. Так ведь долг зовет чистый восход, и душа в скитание бросится. Так ведь долг зовет чистый восход, и душа в скитание бросится. Среди людей ходит в поношенной длинной юбке и свитере не по размеру. Чаще молчит, слушая голоса, и то, что тише голосов. Но когда двое друг друга находят, им не остается слов. Но когда двое читают друг друга цветные птицы слова, приходят с дальнего юга, и сквозь асфальт городов прорастает жизнь и трава. Но, как и прежде, неузнанной любовь остается, и только где-то тихо смеется смертью и жизнью между.
Осень пришла и ее впустил в дом. Так и годы идут, незаметно ничуть. Нелегко без тебя ничего не вернуть. Здесь этажи считает первый снег. И ангелы над бездной бродят праздно. Ландшафт неузнанный застыл напрасно, как под стеклом музейным прошлый век. И тот, кто пишет книгу инобытия, над Ундервудом иероглифом склонившись, своей как будто жажды устыдившись, марает буквами листы зазря. Пусть штукатуркой сыплются слова, дробя бессмертие размеренностью шага. Бредет по лестнице слепой Иаков и виснет на перилах детвора. Куда б ни вывел лестничный пролет, сбежав над плоскостью на дюжину ступеней, утратив локус, замолкает гений, своим шагам ведя скупой учет. Последнюю прервав мольбу, лишь эхо в скобках горизонта тает. Над миром мира корни прорастает. Судьба наследует саму судьбу. Thank you.
чует помочь, но что? На данный момент можно сделать, возможно, себя превозмочь и выстроить новые стены, пойти в города и села, с народа просить помощь, но как без церковного дела возобновить веру? Я призываю Бога взглянуть с облаков прямо, и больше не терпеть, как на Руси умирают храмы. А у рыжей девчонки самые грустные глаза на свете. По склонам холмов на окраине города бродит осенний ветер. Где-то на севере горы ныряют в свое бездонное море, загнанные в диком раже охотничьей зимней сворой, загнанные в пьяном раже охотничьей тихой сворой. Кашей труб заводских картавым воронам вторит. Голые ветви царапают редкое белое небо, точно копьем лангина, распятое в кроне тела. Как языком пьянчуги свое воспаленное небо, точно юное сердце клятвой в любви до гроба. Сквозь камень и глины траву всей земли поджигают, дремлет свои колыбели яга рябая. И нас никто ни в жизни, ни в смерти на привязи не удержит. Мы мягче кости земной и пыль ее же тверже. И в свете тысяч свечей, зажженных во имя, сгораем тем же огнем каждый и присно, и ныне. Хинэни, хинэни, как в бездну отцы вопрошают. Хинэни, хинэни, так дети в новую бездну шагают. Как твое имя, сестра, пусть станет в начале слова. Пусть обожженной будет душа жаждой мира иного. Хинэни, хинэни, ни вечности, ни милосердия. Сомнение терзает на смертном одре святое предсердие. Молитвы и песни звучат в любую трубу сливную, но не исцелить этой блажью ни ошию, ни одесную. Thank you.
лицо, близко к будущему небо огнем, вездесущим тьма над землей соберется. Глаза дурманит мир, черт организует пир, все полетит под откосы. Эй вы, гуси-лебеди, где вы? Мне встретитесь где? Пропоете мне песню свою? Эй, звонкие, тихие, вы прилетать не хотите вы где? Мое сердце найдете. Там, за ветрами, туманами гора, стоит белокаменный, ждет, когда прыг донесется. Мигом прокатится изморозь вьюги, декабрьской свистами вечность от преда очнется. И по пустыне раскинутся топи безжизненно серые, и никого не останется, только лишь громом раскатистым крики гусиная стая. Эй вы! Мигом накатится изморозь в юге, декабрьской свистами вечность от преда очнется. Мигом накатится изморозь в юге, декабрьской свистами вечность от преда очнется. Шар из клоунских колпаков. И теперь я возвожу алтарь своего храма в песках из обломков корабля дураков. Мы крепко застряли в пустыне, мама, наш корабль, похоже, сел на мель. Здесь любой оазис, система обмана, утопия, тупик, предел. Я хотел бы поставить на свой алтарь Будду, но он предпочел растить цветы под землю с системой корней наружу, чтобы сплести из них в сторону дома, мать сты. С Магомедом было бы проще, за не...
Его лихорадка и трипы в песках, но видение гурий на той стороне до утра коллективно рассыпаются в прах. Это скучно, нелепо, наивно и странно, на частоты нашей планеты родной. Я настроил свои антенны, мама. Я хочу однажды вернуться домой. К нам все время приходят люди к рассвету, они слушают песни, запивают хлеба вином. Мы хотели учить их, доверчивых точно дети, но я чувствую, не кончится это добром. Мама, у меня остаются вопросы к капитану нашего сверхкорабля. Но его не видал ни один из матросов, и, боюсь, на себе не носила земля. Я пишу письмо в никуда, просто чтобы писать и пороть своей смертности искус. Кажется, каждый из нас здесь, в пустыне, придумал другого. До свидания, мама. Целую. Твой Иисус. Ухожу, растворяюсь, слетаю без меня.
Будет так же шуметь океан без меня, все равно ничего не меняя в новый дом. Переходит душа корабля, чтоб звездой опуститься на землю, сверкая. Душой. Спи, детка, спи. Будет скоро и день другой. И над пламенем бледная кожа, и нелепой старости строже та, что приходит с косой. Спи, детка, спи. Лес выходит из берегов, и ребенок в тебе был таков, ни следа не оставил внутри. Спи, детка, спи. Вот на город идет война, твоя юность смертельно больна. Где границы, где пределы наших тел? Мы по пыльным дорогам идем, одиноки с тобой вдвоем. И маячит солнце вдали, и заходится сердце в груди. Ночь ползет за нами след в след, ничего больше нет. Спи, детка, спи. Есть на все у Бога резон, тихо блеет в окне патефон. Пусть по улицам реки бегут, и сдают за редутом редут твои армии, что тише ветра. Мы ушли, не дождавшись ответа. Мы избегли многих тревог, растеряли мы мили дорог. В час вечерний о том промолчи. Спи, детка, спи. Спать я тебя обниму, опять ты.
знал. Не хочу ни на что поменять. На волнах житет северными, жадным телом пытаюсь поймать и утихнуть слезы дождя, и расчистится небо опять. Звон и пение вдруг соловья. На болоте чертей не видать. А когда ты наконец улежешься спать, и я тебя обниму, опять тихо буду тебе на ушко шептать, я вернусь опять. Осени солнце пьянит, как скверный виски. Мы ненадолго зависли у Бога на вписке. Сплошной чередой невнятные лица, мертвым под мягкой землей не спится. Верлен и Рэмбо догоняются красным, девчонки страдают жаром напрасным. Воздух прозрачен, просвечивают кулисы, мать всех растений оплакивает Адониса. Это, дружочек, мой верный осенний блюз для тех, кто попробовал северный ветер на вкус. Для тех, кто ходил по дорогам поганым, для тех, кто у черта на перекрестке свободу цыганил. Багряным кровит нарыв моя Индиан Сама, я этой кровью с рождения отравлен. Как чадный кумир, заброшенный на равнине, как бог всех червей, свое позабывший имя. Да,
Это, дружочек мой, верный осенний блюз, как жарко шептал его Кришна, как плакал о нем Иисус, как солнце во имя его сияло и как молились блудницы, аскезе полета, завещанной каждой птице. Тело теряет и в цвете его, и в свойствах. Вязнет в суглинке пустынное вечное войско. И только тень, на земле не найдя воплощения, тихо и шепчет о нежности и прощении. Качает нас больше в лодках, обезвоженный край истерика, исхудалась до сухость в глотках. Не пойдем мы волнами синими по просторам бескрайним севера, и останется ждать без паники долгожданной весны капели. Скалила река достаточно в этот год побелевший инеем. Окольцованных птиц провожали мы, взмахом крыльев они отвечали нам. Мы поморы, мы люди севера, тяжело нам и тем же радостно. Мы живем здесь века пронизаны, не изменим мы жизнь и разум. Собственно, всем добрый вечер. Ну, если вы обратили внимание... Второе отделение. Ну, кто здесь? Здесь кто-то есть? С вами экспериментальный... Про меня. Про Рому.
здорово, скажи. Сам не уникальный человек, у него 500 инструментов там, 2000 скрипов. И все они помещаются вот в корпусе этого контрабаса. Это серьезно, так и есть. В любой момент можно вытащить совершенно любой инструмент вот из розетки контрабаса. Не, на самом деле, да, надо в следующий раз провести какую-то викторину. Вот кто из вас сможет назвать инструмент, которого нет у Ромы, тот, наверное, там получит какой-нибудь маленький поощрительный приз. Но мы пробуем, мы уже все проиграли, поэтому все наши инструменты уже принадлежат Роме. Треугольник был? Да. Я завзятку могу подсказать. Но мы про следующий вечер говорим. На самом деле, если вы обратили внимание, у нас там не то, что мы как бы... неуважительно так пришли, не глядя в зал, отыграли, все убежали, то у нас небольшое такое было и есть сейчас экспериментальная концертная штука, когда мы пытаемся объединить музыку, тексты, стихи, вот и все-все-все это вместе, и сделать это единым таким монолитным произведением. Ну, просто раз так как Игорь начал пить воду, то я решил вас в эту тайну посвятить. Вот. Он сейчас допил свою воду, и мы можем продолжать. А в дальнейшем, в принципе, все эти эксперименты могут вылиться в один прекрасный, еще один больший эксперимент с театральными постановками и всем остальным. То есть задумки есть. Ну, собственно, на оперу мы замахнемся через пару лет, наверное. Да, и на балет. То есть мы приглашаем всех в наше замечательное художественное объединение. То есть мы за любые, в пачках, там, балет, все что, все будет. Балет 12 тонн. Нет, 12,5. Да. Нас не посчитают. Да, у нас уже все есть. Вот. У Романа есть свисток. Свисток есть. Это, собственно, Рома со свистком. Это модернизированная модель. Милицейский гость. Вот мы не тянемся. Мы сейчас наверняка не тонна. Там 16 тонн. Ты что, подглядываешь? Мне тоже интересно. А ты импровизируешь. Где вороны в робы одеты, бродили оби в карман просроченными билетами. Я видел луны жемчужину, и солнце жарко сияло, и этого мира целого мне было мало. В старом парке и горосом детворы вторили птицы в азарте, золото тускло блестело, далеких полей одеяло, и этого мира целого мне было мало. Текли от моей руки, как лезвие тонкого жала, кочующий карнавал снимался с места устало, и этого мира целого мне было мало.
начиналось сначала в барах и на площадях. Жадная речь звучала, смеялся аккордеон. Душа головой качала. И этого мира целого не было мало. Терпел как мог. А что такое мог? А мог как-то. А тот, кто терпит. Ну он тоже в контрабасе живет, он следит за инструментами. Thank you.
моя Боже, ведь ты моя. Гитара, три бучков, барабаны, Вячеслав Панчев, кларнет, саксофон, Константин Кадочников. Я ваш покорный слуга, экспериментальное, художественное объединение. Или еще? Ярик, ну раз уж выпил, значит меня мочит. Тарзан, Ярик, давай. А кто сказал, что я выпил? А кто сказал, что у меня вода в бутылочке? Меня вода, Игорь, попросил бы. Прям еще прозрачную что-то снюхаете, но это может быть не вода. Не-не-не, привык. Знаешь, что шутки про нос сейчас народ не оценит. Да ладно, надо уже отходить от этого. Нос и нос, что? Ну, отвалил. Была же у кого-то сказка «Нос». Кстати, дорогие друзья, вот интересно провести такой маленький опрос. Вот следующие концерты в дальнейшем будут. Делать антракт или нет? Да. Кто как думает? Делать. Больше тысячи приезд. Так, кто за? Скажите. Всем за. Ну, то есть имеет смысл, да? То есть... Это здесь только чай подают, а в других местах. Просто Саша слишком устроил возиться со своими камерами. Конечно. Сань, следующий концерт залупим на 3 часа. Давайте. Что, может, не просто... Я прям на нем сдохну и высылать. Я сомневаюсь, что так он справится с камерами. И чтобы в будущем беды своей не чать, и я наливаю последний свой стакан. Я наливаю из бутылки, а потом кладу льда. Я выпиваю свой стакан вина. Слишком крепок узел, это навсегда.
обиды. В лицах друзей я чувствую беду. И ежели мы пьем, то лыком будем шиты. И спиртом не излечишь старых ран. Напоследок старого дня я выпиваю до дна. И чтобы в будущем обиды забыть навсегда, я наливаю из бутылки, а потом кладу льда, я выпиваю свой стакан. Объединенное художественное объединение. Объединенное художественное объединение. Спасибо! Спасибо! Объединенное. Блин, а что это художественное? Я правильно понял? Ну как кто чего? Когда, ну вот, да. Это за художественное. Как повезет. Саша, а ты что подумал? Ну не знаю.